Всем здравствуйте, дорогие друзья, гости, подписчики моего канала. С вами Светлана. И в сегодняшнем видео я хочу с вами поделиться ритуалом, одним из своих. Ритуал чистки. Чистка это будет от негатива с помощью дыма и ветра. Относится она к деревенской магии. Значит, чистку эту можно проводить любому человеку, да, обычным людям. Вреда она никакого не принесет, да. Если вы себя чувствуете нехорошо, если часто болеете, да, или у вас болеют дети часто, или у вас дома ломается техника, или у вас дома болеют животные, черная полоса, да, какая-то неудача на пути вас сопутствует, или у вас какое-то безденежье, какой-то тупик, то, естественно, нужно периодически проводить себе чистку. Если у человека не хватает, да, денег, возможности обратиться к практику, вы можете сами себе помочь такой чисткой. Чистку эту желательно проводить на природе, в лесу или возле реки. Можно, естественно, и дома, но дома тогда вам придется открывать окна, ставить защиты на своих близких, если вы с ними дома проживаете, да, защиты на животных. И потом после чистки желательно очистить квартиру благовониями, да, или свечой. Чистку я буду проводить себе. Просто хочу вам показать, да, тут моя фотография. И я решила эту чистку, да, провести себе, и чтобы вы посмотрели, что она как бы не опасна, да, раз я на себя ее буду проводить. Вам для этого потребуется 4 черные свечи, свою фотографию и, да, 4 благовония. Аромапалочки, например, там зверобой, полынь, кедр, ель, можжевельник, ладан, да. Свечи вы можете приобрести в эзотерических магазинах, они везде продаются, или на Валбересе заказать. Но желательно свечи сделать своими руками, да, туда вы вкладываете свою силу, свою энергию. И как бы это как идет закупом, да, это как вы отдаете что-то взамен, свою энергию, да, вы вкладываетесь, вы лепите эти свечи, вот. И, естественно, делать их очень просто, да, вы можете на ВБ тот же восковой лист заказать и самим скрутить, сделать свечу, да, ну или своими руками можно растопить воск и сотворить свечу. Свечи должны быть либо черные, либо желтые. Вот смотрите, уже на свечах такие уже прям уже как негатив, да, привязки всякие разные. Смотрите, дорогие друзья, эта чистка не снимает кладбищенские порчи, работу. Не буду вас вводить в заблуждение, да, вам рассказывать, что эта чистка вам поможет от всего, снять самое страшное проклятие. Нет, это не так. Чистка это снимает бытовой негатив, значит, скопленный какой-то, сглазы, проказы, наузы, да. Такой негатив эта чистка вам поможет, облегчит, да, вам легче станет, уйдут какие-то невзгоды, частые болезни, это все развеется, очистится, уйдет. Также вам потребуется благовоние, да, благовоние 4 штуки. Благовоние можно или аромапалочки, например, зверобой, да, полынь, кедр, ель, можжевельник, ладан. Это обязательно. У меня вот ладан, да, я ладан, натуральный ладан заказывала, поэтому я только ладаном пользуюсь. Он очень-очень хорошо помогает при чистках. Ну, также можно купить и есть вот такие вот на Валбересе сибирский кедр, да, такие тоже благовония очень-очень сильные. Можно можжевельник, да, можно такие вот палочки приобрести. Они продаются в эзотерических магазинах, в принципе, везде имеются, да. Так вот, мои дорогие друзья, приготовили 4 свечи. Смотрите, свечи желательно сделать своими руками.
Это очень важно, да, вы туда вкладываете свою энергию, это очень важно. Ритуал получится намного сильнее. Я свечи всегда делаю только своими руками, я только себе, да, доверяю, я никогда не заказываю свечи. Но если вдруг, да, вы сами не можете делать, тогда, конечно же, закажите свечи и обязательно их подержите в соли, да. Так, дальше, смотрите, если вы призываете богов, да, или те силы, с кем вы работаете, сила рода, не забывайте, обязательно не забывайте приносить угощение, требуй благодарность. Да, я обычно люблю работать с Велесом. Велес очень хорошо помогает при очищении. Ну, конечно, можно на своей силе. Всегда читаю, значит, молитву обязательно. Когда вы призываете силы, вы для начала угощаете, делаете призыв. Потом вы раскладываете все необходимое и еще раз читаете какие-нибудь молитвы. Если Велеса призывать, то можно почитать такую молитву. «Ты, огонь сворожич, святой и горючий, очисти нас немощных и старых, здоровых и молодых, оздорови нас во всех жилках, поджилках, не допусти никакого недомогания, освободи нас от сглазов и наговоров, от тошны и блевоты, от страхов и испугов. Ты, огонь золотой, согревай нас и корми, свети нам и освещай, делай здоровыми и мудрыми, ибо ты сжигаешь нечисти, недуги, болезни и болячки, даешь свет и хлеб. Дай нам на сей раз хлеб и тепло, здоровье и силу, ум светлый, путь ясный, слава огню сворожичу». Далее вы берете одну благовонию, первую благовонию, возжигаете на свече. Да, вот я возжигаю на свече благовонию, разжигаю ее, значит, и вводим противочасовой стрелки и читаем такой заговор. Да, на улице холодно, возжигается очень тяжело. И читаем заговор. «Первый дым пускаю, порчу мне сделанную, напущенную с черным дымом, объединяю. Иди, ступай, злое колдовство, из тела моего, из жизни моей, сгинь, пропади». Сгинь, пропади, да, сгинь, пропади. 3 раза так начитываете и ставите, втыкаете, значит, в землю, да, одну палочку. Вот. Так, значит, поставили благовонию, да, и далее, значит, берете следующую, вторую благовонию, и также начинаете ее возжигать на второй свече. Возжигаем. Да, на улице холодно, -6, да, поэтому свечи, значит, бывают и тухнут, да, и еще и ветер такой, и плохо зажигается, да. Вот, возжигаем благовонию и также будем водить противочасовой стрелки перед своей фотографией и зачитываем, значит, второе. «Второй дым пускаю, черную немочь, что притаилась в теле и уме моем гнездилась, черным дымом отсылаю, ветром растрепать повелеваю». Вот, поводили и устанавливаем также вторую благовонию. Так, значит, потом, значит, берем третью благовонию, раскуриваем ее, да, возжигаем. И, значит, также будем продолжать читать третий заговор с третьей благовонией. Так, сейчас раскуриваем и начинаем вводить также противочасовой стрелки по своей фотографии. Третий дым пускаю, нищету свою до безденежья, долю с дымом прогоняю, из работы, из дома, из кошелька, застой сойди.
Как дым на землю не падает, так и бедность меня не найдет. Да будет так. Вот вводим, представляем, что этот весь негатив уходит вместе, да, с ветром, с дымом. Вот. Так, значит, берем 4-ю благовонию, возжигаем ее, раскуриваем. И также будем вводить противочасовой стрелки по своим фото, над своим фото, да, и будем зачитывать 4-й заговор, значит. Так, значит, начинаем вводить и зачитываем. 4-й дым пускаю, с глаз и зависть черным дымом прогоняю, одиночество, болезни мои ветру вручаю и себя освобождаю. Да будет так, да будет так. Поводили, представили, да, что все уходит плохое, что вы освобождаетесь, вам легче становится, да. Значит, поставили 4 все благовония горят, все свечи горят. И читаем, значит, заключительную часть заговора. Читать нужно 4 раза заключительную часть заговора. 4 дыма, 4 ветра, все лихое с меня сорвали, на лес, на пень, на траву сухую отдали. Ветры сильные, ветры могучие кружились, скверну терзали, на куски разрывали, и с меня все заботы забрали. Быть тому, да будет так, заклято, заклято. Дорогие друзья, вот такой вот ритуал. Он прост в исполнении, ну, конечно, желательно его выполнять на природе. Здесь вы оставляете весь свой негатив матушке природе, да, которая сама разберется, куда деть этот весь негатив, да, чтобы дома в ваших углах не застаивался этот негатив весь, да, и чтобы вы заново потом назад его не вернули, этот негатив, да. Поэтому лучше очищение проводить где-нибудь на природе, лес, да, или значит, река. Главное, не забывайте благодарить силы те, с которыми вы работаете, испечь хлеба, да, если это божество, принести угощения, сладости, орешки, обязательно печенье, да, не забывайте. Можно конфеты, молоко, да, если это велес. Велес очень хорошо помогает в чистках. Вот, поэтому, дорогие друзья, если кому-то понравился мой, значит, ритуал, ставьте сердечко, да, записывайте себе в блокнотик, в копилочке, может быть, кому-то пригодится. И этот ритуал проводить только на убывающую луну. Очень хорошо, если убывающая луна уже под конец, убывающая луна, да, перед новолунием. Вот, поэтому, дорогие друзья, если есть какие-то у вас вопросы, пишите в комментариях под видео, если нужны будут вам чистки, диагностики, да, обязательно пишите мне в Telegram, WhatsApp, номер телефона указан будет под видео. А с вами была Светлана. Всем пока-пока.